на этот тактинг или на это лего лего это собирать вот этот детский конструктор который лего это сбор на самом деле и легион это вот собрание граждан для оружия которые пришли выбрали себе шестерых трибунов которые каким-то образом этим легионом за взаимномитированных и так далее и вот только с этими выборными бойцами этими командирами легион идет в бой потом уже там появились сначала это были трибуны с консульской власти потом это стали консулы то есть консул — это производная от военного трибуна, это военачальник. Значит, как было устроено, как вообще избирали магистратов? Я очень благодарен Тарасу Ковкину, его сейчас нет, он в но понял по-своему, у него это называется перекрестные группы. Он это осмыслил как-то по-современному и пытается людям объяснять, как это работает. Взятое из Рима. Значит, в граждан было три. Первое называлось. Значит, первые комиции, комиции это сбор. Камон, камин, камон, это сбор, собраться. Значит, Первая это курятная комиция. Производная от этой куриатной комиссии, то что, то, что осталось в истории, это папская курия, там избирают папу. Процедуру избрания папы вы все можете почитать. В демократии это, естественно, не имеет никакого отношения, потому что демократия, как я уже говорил, это искаженная форма, извращенная политика. Папу не избирают ни демократическим централизмом, никаких 50% голосов. Там как положено. Потому что считается, что человек, который должен возглавить там, Святую Церковь и все остальное, должен обладать настолько большим ресурсом доверия кредитом доверия, что он не имеет, ну и если он будет что-то модернизировать, то он неминуемо этот кредит доверия будет терять. Поэтому там, как положено, три четверти голосов, плюс один голос, плюс каждый из кардиналов имеет право завитировать конкурента соседа, Говорит, я хочу говорить, что папа будет вот этот. Говорит, а ну вот я его в это запрещаю, не хочу. Почему? Вот, ну вот не хочу. Может быть, когда-то они не поделили кусок какого-то церковного пирога, может быть, еще что-то. Но кардиналы собираются и крутят на круги этот вопрос до той поры, пока они своей следы не найдут человека-бабу, который, равно удален от всех политических центров влияния, обладает запасом голосов 75% плюс один голос, и способен что-то проводить, потому что, понятно, пока он будет проводить реформу, его рейтинг будет падать, но ну, как раз вот эти там 25, 30, 40 процентов. Да? Ну, ну, все знают, да, что падает. Потому что есть меры популярные, есть непопулярные. Так вот, папская курия – это остаток вот этой куриальной границы. Это родоплеменные взаимоотношения. Это вот по куре, то есть по вере. Почему по вере? Потому что римляне, когда сами латиняне устали воевать со своими соседями, с обинянами, похищение с обинянами и так далее, они решили, что все хватит надоело. Мы признаем богов своих соседей, вот нас три племени, это сабиняне и латиняне. Мы не будем теперь разбираться только по племени, ну так будем, конечно, знать, что вот ты этих, а вот ты этих. Но мы эти разговоры прекращаем, мы признаем взаимно всех богов, латиняне признали от русских богов, эти признали тех богов, они признали всех своих детей, за которых у них были войны, вот похищение да, когда они женщин похитили, потом спустя два года их пытались отбить, а те уже ним, потому что мир был немножко другой, противозачаточных средств не было в таком количестве, как сейчас. И вот дети, те пытаются войну остановить, но ну, это эпизод римской истории, вы все можете его почитать. И когда римляне делали республику, они признали это все. И с тех пор, как правило, в нормально устроенной республике речь идет только о гражданстве. И не идет речь об крови, бедности или вере. Это ну, как бы хорошие темы, но не для публичной, наверное, беседы. То есть их обсуждают, конечно, ну, как бы на кухне там, да, но обсуждать эти вещи публично – это мы не И вот эти все вещи, которые нам эпизодически выбрасывают, про мову, про, вот это все, ну, как бы, олигархия работает, но, естественно, это, наверное, нам не надо. Это, ну, темы внутренние, не гражданские. А вот разговор о том, кто обладает статусом гражданина, кто не обладает – это разговор серьезный. Какая провинция может, например, избирать себе магистратов, а какая не может, это тоже вопрос. Ведь известно, что если ты освобождаешь чужую, ну, свою же территорию, допустим, от захватчиков, ты не можешь там сразу проводить выборы. У тебя какое-то время должна стоять военная администрация, как делали американцы в Японии. Сколько американцев в Японии военную администрацию держали, я не помню. Историю уже знаю. Это 5 или 10 лет, да? 10 лет. 10 лет американцы держали военную администрацию в Японии они не начали происходить вещи, и японцы за 10 лет не поняли, что что-то не того произошло. Поэтому говорить о выборах в провинции, которую только запретил враг, прошло два года, а там уже дети, грубо говоря, да, у них же там своя пропаганда работает, Ну а да. каких может быть? Да, сначала вводится военная администрация, защищается все, убирается все, что должно быть, приводятся как-то граждане в чувство, живут годик-два там, сколько нужно, потом проводятся какие-то выборы, и им дается право самоуправляться и так далее. Потому что если этого не делать, это будет да. Это я вам говорил по курятной комиссии. Следующая комиссия это трибутная. Триба это племя. Вот эти племена, которые составляют латинян, которые это русков, там еще отдельное группа. Это собрание по племени. В наших условиях это, наверное, собрание жителей микрорайона, да, или чего-то. Вот И вот эта триба, она, это аутентичное название как бы, племени. римский плана, ну да, плана племени. Это э, такое вот образование. Римляне никак считали, что триба это вот мы римляне. То есть те, кто может избирать и кто вообще понимает, что они делает. А вот все те, кто не могут это понимать, это не, на С Из них получились нации. То есть нация это как бы это не римское время, то есть, грубо говоря, не, те, не, не то состояние, когда люди в состоянии избрать себе магистраты. То есть мы римляне, мы живем, мы цивики. Цивик это полноправный гражданин, который произошел от Вири. Это гражданин, владеющий землей. То, что в Греции был вот, тем, дем от него пошел демос. Это полноправный гражданин, участник вот этого тема, вот этой общины, которая крутит землей. Тот демос. Ну, изучающий, естественно, еще семь свободных искусств, которые я теперь не преподаю. Там, где -то, где -то, где -то. А римляне говорят, что мы цивики. Мы строим цивилизацию, потому что мы умеем избирать магистратов. А все, кто не умеет строить цивилизацию, они нейшины или варвары еще. Другое слово есть. Поэтому, как бы, это и сейчас прослеживается. Вроде бы есть организация объединенных наций, но толку с ней, как мы видим. Ну, проголосовали, ну осудили. Ну, помогли голодающим жителям Африки. Нет, хорошая организация, ничего не хочу сказать. Но она, как бы, к тому, что к республиканским началам, она, как бы, на нейшн. Она нация, которая, то есть те, кто не могут... Вот, трибутная комиссия, почитайте, по ней очень много материалов в интернете тоже. Вот, тема. Устроили. И третий конец – это центуриаты. Центурия – это сотни, да. Это вот эта вот вся история военная. И центуриат, ну, поскольку Рим воевал все время и был окружен войной, то там избирали магистратов, военных консулов, военных трибунов. Не избирались только сотники, ну и по теканам, там просто не и остальные как бы так или иначе избирались. Даже человек, который нес знамя, этих боевых орлов и всех их, там несколько голубинов, которые в рог трубил, которые знамя нес, они тоже были выбраны в должности, как оказалось. Вот. И да, кстати, на, на Куреальной комиссии избирали шайболовцы в главу церкви. То есть равно одно время была в избрали. Это зафиксировано во всех римских историях. В главу церкви комиссии, вот это родоплеменное право, исконное, оно оставалось. Поэтому, когда вот в этом вече, в вечевой Казахской Республики, Гульбов на поле боя убил своего сына, никто даже не не мог ему что-то возразить, потому что это его право, родоплеменное вот то древнее. Я тебя породил, я тебя и убил. И заметьте, они не собирали для этого суд присяжных, там не судили, вот как судили там на сечи, да, там закапывали и так далее, да, когда был суд. Тут даже как бы дело до суда не нужно. Я тебя породил, я тебя убью. То есть, это было как бы куряльное право, это духовное. А от атрибутного права пошли трибуны, от него пошли военные трибуналы. Вот на трибутных как раз трибуналах рассматривались дела об измене, об измене на войне. И трибутная комиссия это страшное дело. То есть попасть на комиссию, на собрание по трибутному вопросу и, и, так далее, вот, под трибу, это ужасно. Военный вот это все. От него пошли вот, в извращенном виде в империях военно-полевые суды, все вот эти нехорошие вещи, тройки, двойки, как все не А там присяжные. Избираются случайным образом присяжные. Ну, то есть сначала тянется рука, кто хочет, и из кто хочет. Жребий кидается, это присяжные. То есть, никакого назначенного Господи не ищем. Дальше, с в общем-то, понятно, по Комиссиям, там огромные материалы, и мы просто не уложимся, если мы глобально начнем копать это все. Вы это все почитаете. Следующая история – это эпоха Возрождения. Я ее специально выделил, для чего – объясню. Возникает вопрос – что они там возрождали вообще? Что возрождали в Северной Италии? В этих республиках, которые Флоренция, которая Германия, которая Венецианская республика – что они там возрождали? В эпоху монархии – республики. Поэтому Возрождение. Поэтому вот это все и работало. Поэтому Данте, который был магистратом Флоренции, написал божественную комедию на латыни. Петрарка, который спустя много лет после него написал уже на итальянском и стал основателем, грубо говоря, итальянского языка, как Чосер английского, там, Пушкин русского, Шевченко украинского. И так далее, и так далее. То есть все эти вещи, они в возрождении итальянского с новой силой, конечно, все это возрождение, отход от Средневековья, от монархии, от засилия церкви, конечно, очень много дали Европе. И республики Северной Италии Средневековые, это отдельная история. Очень интересно почитать, как они были устроены. Почитайте по Флоренции, по всем. Там очень интересно, как они устраивали. Они добавили еще одни комиссии цеховые есть они собирались еще по цехам. По цехам. Отдельно кожевенники, отдельно те, отдельно те. То есть, в принципе, на самом деле все равно, как соберутся по какому принципу, это должен быть. То есть соборность, на самом деле, это не, не столько как собор в церкви, это производная. А соборность это когда граждане собрались. Вот если вы собрались, то это соборность. И вот тогда вы можете уже соборно себе что-то там делать. Если же вы не собрались, то не собрались. не нет? Ну, мы дошли до третьей части, этой иудейской скаластики. Когда Римская республика закончилась, по причине того, что появились империи. И у империи есть две формы. Одна называется принципат, а другая доминат. Принципат это форма, когда вроде бы сохраняется видимость республиканского управления. Это август придумал Октавиан когда вроде бы видимость республиканского управления сохраняется, но вместо этого вводятся там наместники императора там-то, прокураторы императора там-то, которые назначаются, они избираются. Когда там вводятся, там судья вдруг перестает избираться, он назначается. В наших украинских условиях губернаторы назначаются, они избираются. Судьи и прокуроры, что у нас должность назначаемые, а значит покупные или еще как-то. То есть это не происходит публично. А раз это не происходит публично, это не республика. Это, ну давайте скажем правду, мы уже все взрослые люди. В стране олигархия. Украина это олигархия классическая, такая вот в перемешку с афлократией, с такой вот. Конечно, это не демократия, потому что демократия не пахло ей даже, и не будет пахнуть, потому что это тоже извращенная форма правления. То есть сверху это называется демократией, так для внешнего мира, что Внизу это олигархи. То есть граждане по-прежнему не имеют гражданских прав, которые должны быть сертифицированы и закреплены статусом. Но у нас нет третьих. Мы не граждане. Мы граждане не понимаем. Вы избираетесь, я не избираю. Мы с вами